ночам надрывистый был кашель, старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма приходили только редко, и тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: дети, вам ко мне собраться хоть бы раз. Письма приходили только редко, и тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: дети, вам ко мне собраться хоть бы раз. Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал стучать. Срочно, дети, очень срочно, приезжайте, чтобы мать застать. Из Москвы и из Игарки, отложив на время все дела, собрались, да только поздно. У постели они у стола гладили морщинистые руки мягкую серебряную прядь. Как же, дети, дали вы разлуке так надолго между нами встать? Мать ждала вас в дождь и в непогоду, в тяжести бессонницы ночей. Разве горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Мать ждала вас в дождь и в непогоду, в тяжести бессонницы ночей. Разве горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Почему же только телеграммы привели вас к скорым поездам? Слушайте, пока у вас есть мамы, приезжайте к ним без телеграмм. Почему же только телеграммы нас приводят к скорым поездам? Слушайте, пока у вас есть мамы, приезжайте к ним без телеграмм. Ну, приезжайте к ним без телеграмм. Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Сегодня в нашей программе принимает участие Василий Сидякин из города Снежинска. Прошу любить и жаловать. Я хочу сказать о том, что в нашу программу попадают по-разному. По письмам, присылают какие-то кассеты, бывают личные встречи. За Василия Сидякина, скажем так, замолвила слово постоянная наша телезрительница Любовь Александровна Нагибина, землячка. В общем, хорошая ваша знакомая Вася, да? Вот она ко мне подошла и говорит: Виталий Абрамович, у нас в городе есть замечательный человек, замечательный исполнитель, автор. И на гитаре он играет, и на гармонии он играет, и поет. Василий Сидякин, но он очень скромный, застенчивый. Он никогда сам себя, значит, вот так вот, знаете, как есть, бывает, локтями всех растолкает и, значит, появится на горизонте. Он этого не сделает. Давайте я его вам привезу на концерт. Я правду говорю? Правда, правда. Вот спасибо ей огромное. Так и было. И вот Василий Сидякин из Снежинска у нас в гостях, у нашего камина. Сегодня будет играть и петь на гитаре. И первый вопрос. Василий, вот гитара и гармонь, как они у вас вот так по жизни идут давно? С чего вы начали? Вот почему это параллель? Редкая все-таки. Редкая. Родился я в деревне, такой в далекой, в Пензенской области. В общем, ну, что было на селе? Гармошки. Гармошки. Других просто не было, там, ни патефонов, ничего. Ну, были только, наверное, у богатых людей. А мне гармошка сразу понравилась. И у меня сосед играл на гармошке,
постарше немножко меня, но они были такие зажиточные. Вот, и у них и гармония, и баян был. И я всегда подходил и говорю, ну, дай мне научиться поиграть. А он как, принеси кусок хлеба с вареньем, пока я буду кушать, а ты будешь играть. Да, так оно и было. Я быстрее бежать домой, хлеб отрезаю, варенье и ему. Он меня этим купил. Вот и вот так вот взял в руки, первый раз, когда взял в руки, ну как ее туда-сюда, потом потихонечку на одной стороне поиграл, на другой. Вот, слух немножко был, поэтому надо постепенно. А потом мама все это просекла, увидела и как-то однажды говорит, Василий, ты, наверное, хочешь на гармошке научиться играть, а гармошки нет. А семья у нас большая, 8 детей. Ой-ой-ой, да, поэтому, да вы что? И вот, говорит, вот получаю пенсию, и идешь и покупаешь гармонь. А гармошка как раз была в сельском магазине у нас. Никто почему-то ее не брал. Я прихожу, вот на нее посмотрю, желание такое есть. Получает пенсию, дает мне деньги, я с радостью за 3 километра бегом бежать. Да. Выбора никакого не было. Одна гармошка была. Ну, купил ее, кнопочки западают. Ну хорошо, что там деревенский гармонист, он немножко починил ее. Постепенно и так начал пошло. играть. Да. А гитара? А гитара уже позже. Когда уже я, лет, наверное, 15 мне было, я поехал учиться в профтехучилище в город Пензу. Это за 70 километров от нашей деревни. И там, ну, ребята играют, и мне тоже хотелось научиться поиграть. К одному подойду, научи, сам научишься. Ну вот, тоже так взял гитару. Первый аккорд, второй аккорд, третий аккорд. Ну, потихоньку. И... Василий, а вот песня «Черемуха», она не из тех времен? Нет, не из тех времен. Этой песни лет, наверное, 10. Вот. Так, и откуда она? Она тоже такая сентиментальная, такая душевная? Такая, да, про любовь. Да вообще все песни про любовь, которые я пою. Где-то услышали, и она авторская? Она. Эту песню написал мой хороший знакомый. А вот так вот написал, даже? А музыку уже я как бы наложил. Да вы что? Вон даже как. А я думал, она там какая-то пришлая песня, а она, оказывается, ваша, личная и, скажем так, снежинская. Ну что, споем? Черемуху. Да, «Черемуху». Черемуха на зависть всем деревьям, колдуньей осенью раскрашена стоит. Ее наряд в волшебном ожерелье средь леса темного на солнышке горит. Весной цвела невестой белоснежною, а женихом ей был красавец май. Хотела стать женою верной нежною, но улетел жених в далекий край. Весной цвела невестой белоснежною, а женихом ей был красавец май. Хотела стать женою верной нежною, но улетел жених в далекий край. А сняв наряд невесты, стала серою, уже и не узнать среди подруг. Любовь всех окрыляет своей верою, но может изранить разом вдруг. И время нелюбые раны лечит, беду порой не в силах отвести. Весной любовь бывает и калечит, но можно ведь и осенью цвести. Черемуха в волшебном ожерелье средь леса темного на солнышке горит. Она опять на зависть всем деревьям, как и весной прекрасная стоит. Весной цвела невестой белоснежною, а женихом ей был красавец май. Хотела стать женою верной нежною, но улетел жених в далекий край. Весной цвела невестой белоснежною, а женихом ей был красавец май. Хотела стать женою верной нежною, он улетел к другой далекий край. Василий Сидякин исполнил две такие, в общем, душевные, сентиментальные песни, и может показаться, что вот
и все такие песни у вас в репертуаре. Хотя я-то знаю, что это не совсем так. И мы даже на одном из концертов во Дворце железнодорожников записали в исполнении Василия такую, ну, цыганскую песню, да? Это прямо цыганская песня. Правда, на русском языке? Ну и что? Ну и что? А откуда у вас вот и такая любовь к цыганским песням? Когда я жил в деревне, и раньше были цыганские таборы, они же, да, я помню. одни приезжают там, и только держись, воруют, все воровали. Дрова там все были на чеку. Ну, они, конечно, с гитарами, там все, с песнями. Вот эти переливы такой вот в голосе, так мне нравилось вот это. И думаю, может, как-то вот попробовать самому, может, получится. Ну, что-то получилось немножко. Так это ваша авторская песня? Нет, не авторская песня. Я ее однажды как-то на пластинке, старые вот были такие пластинки, виниловые. Да, вот. да. Ну, дай-ка послушаю. И вот там цыганская песня. Вот. И вот она так меня за душу взяла, и вот такая мелодия. Я просто ее заучил, и вот пою. А вот чем нравится? Цыганские-то песни, чем они такой вот, трогают Василия Сидякина? Ну, голоса такие с переливом, вот, о любви, страдания. Страстно. Да, это страсть. все эмоции. Вот наши песни русские, они часто бывают такие внутренние, глубинные, правда, да? А цыгане, у них все нараспашку. У них все, вот все эмоции, они там у себя внутри ничего не оставляют, все наружу, правда ведь, да? Ну что, тогда мы сейчас вот послушаем, как в концерте Василий Сидякин исполняет эту цыганскую песню. Смотрим. В расписных аромах моя любовь живет. Там папаша строгий дочку бережет, но это не преграда, я так ее люблю. У дома под гитару я песню ей спою. Выйди, черноглазая, со мною погулять. Ты мне не рассказывай, что ночью нужно спать. Посмотри, луна какая над твоим окном. Я так хочу, чтоб были мы вдвоем. Выйди, черноглазая, со мною погулять. Ты мне не рассказывай, что ночью нужно спать. Посмотри, луна какая над твоим окном. Я так хочу, чтоб были мы вдвоем. Звездочки сверкают и плещет сад листвой. Для тебя пою я песню под луной. Ты выйди, черноглазая, мне грустно без тебя. Я от любви сгораю, голубушка моя. Выйди, черноглазая, со мною погулять. Ты мне не рассказывай, что ночью нужно спать. Посмотри, луна какая над твоим окном. Я так хочу, чтоб были мы вдвоем. Дра-да-лю-да-лю-да-ля, дра-да-лю-да-ля, дра-да-лю-да-лю-да-ля, дра-да-лю-да-ля. Ай, не-не-не-не-не, ай, не-не-не-не. Ай, не-не-не-не-не, ай, не-не-не-не.
вот в Снежинске вы когда появились? Мы вот немножечко поговорили, что вы там из далекой деревни Пензенской области, а в Снежинск как вас завернуло? В Снежинске у меня проживала сестра. Это было в 1984 году, когда я уже отслужил в армии, и надо куда-то было ехать. Почему-то в деревню не захотелось, там уже в это время стали уже потихоньку уже выезжать в города. В общем, это было такое поветрие, и сейчас неперспективная деревня. Ну да. И сейчас этой деревни уже нет, в которой я родился. Там в каждой семье, там было дворов, наверное, у нас говорили двора. Вот было где-то, наверное, 100 вот этих дворов. Семьи были такие большие семьи. Если в семье 3 человека, это все. Это не семья, да? Это не семья, маленькие. 8, 10, 9, вот такие вот семьи. Это даже назвали это Китай. То есть, а сейчас никого не осталось. Просто жуть какая-то. Ну, эта жизнь, она скосила не одну вашу деревню, а многие тысячи деревень. То есть деваться некуда, надо было ехать к сестре. Да, я вот с армии приехал сначала в деревню, вот, и ждал 3 месяца, пока меня завезут. А этот город закрытый, он раньше Челябинск 70, в общем, не так просто туда попасть. Вот, и пока все это анкеты ходили, я 3 месяца жил в деревне. Вот, так ждал, а потом заехал. Город понравился? Понравился? Хороший город. Ну вот, вы приехали в Снежинск, и творчество продолжалось. И первым я что сделал? Я пошел разыскивать, где дворец культуры. Потому что самодеятельностью заниматься мне хотелось. Пошел, там казачий хор. Пришел в коллектив. Что умеешь, спросили. Я песенку одну спел, вторую. Да еще и на гармошке сыграл. Все, берем. Начал ходить, заниматься. Стали выступать на сцене. Василий, ну, что бы вам хотелось еще показать под гитару? Какие песни? Ну, вот песня «Прощание со школы», она тоже авторская. Какая авторская? Я на нее музыку просто, на эти слова положил свою музыку. А написал ее наш снежинский автор. Мы уйдем, но вернемся однажды. Наша память, как вешние воды. Повторить можно многое дважды, не вернуть только школьные годы. Мы уйдем, но останутся в школе фотографии наши на стенах и знакомые с детства по школе, а живут по звонку перемены. Мы уйдем, но останутся в школе фотографии наши на стенах и знакомые с детства по школе, а живут по звонку перемены. И другие, не мы и моложе, наши классы займут с сентября. По слогам неуверенно сложат слово первое из букваря. Наш учитель уже не от нас в эту осень получит букеты. Вспомнит он непослушный наш класс и вздохнет потихоньку при этом. Не спешите за нами стирать с парты старой в любви объяснение. Не спешите, быть может, как знать, будет снова имен повторение. Повторение судьбы и мечты, повторение заветного слова среди школьной шальной суеты. Кто-то влюбится снова и снова. Повторение.